Мої вітання. Ви дивитесь хроніку міста. 38-ма сесія Жовтоводської міської ради виявилася досить короткою, адже питання, які розглядалися, були непринципові, тому приймалися одноголосно. Найцікавішим були депутатські звернення, які стосувалися можливої зупинки роботи з хід -ГЗК, ситуації, що трапилася в інституті підприємництва стратегія та подальшої долі ринку по вулиці Дзержинського. Подробиці дивіться далі. Позвольте мне огласить э, депутатское обращение фракции коммунистов. Э, городскому голове э, города Желтый Воды Кузьмин Анатолий Владимирович. Уважаемый Анатолий Владимирович, 3 сентября этого года в электронных, а затем и в печатных средствах массовой информации появилось сообщение генерального директора ВК о предполагаемой возможной остановке производства в четвертом квартале 2013 -го года из-за отказа ГП на энергоатом, нарушение условий долгосрочного договора, вы комбината, без запланированное производство объема цитрата урана в количестве миллион пятьдесят тонн, да еще без учета ежегодного повышения цены на 1,5%. От наших избирателей, работников подразделений «Возглока». РМЗ, КПА, РМЗ, РСУ АТФА поступают в адрес фракции вопросы о том, что предпринимает депутаты городского совета, городской глава для недопущения остановки воздуха. Понимают катастрофичность остановки предприятия для работников ГОКа и еще большую катастрофичность последствий остановки основного градообразующего предприятия для городского бюджета. Имея опыт потери 13 тысяч рабочих мест на уничтоженных заводах электроники Турский ЖУС», Просим вас поинформировать депутатский корпус, работников воздуха и общественность города и ответить на следующие вопросы. Что предприняли по данному вопросу вы, как городской голова? Сколько финансовых средств недополучит городской бюджет в случае остановки Возвука в четвертом квартале 2013 года? Каковы итоги работы руководства Возвука вместе с Энергоатомом по решению данного вопроса на уровне Министерства энергетики и угольной промышленности? При отсутствии положительного решения по выполнению ГТН «Энергоатом» в условиях досрочного договора, закупки в в году по стопроцентной закупке запланировано к выпуску 13-го года концентрата «Урана», в свою очередь предлагаем провести во Дворце культуры общественное слушание о дальнейшем судьбе города с приглашением народных депутатов, руководства Министерства энергетики и угольной промышленности, руководства «Энергоатома», руководителей областной администрации и областных советов Днепропетровской и Кировоградской областей а также представители местных и центральных электронных Какие печатных средств массовой, массовой информации. Тут, с уважением члены фракции, вы будут берить за беспятый ждал Жуков, Хаврин, как и Жаворская, ничего. Спасибо. Хорошо. Значит, мы нарисовали ну, совсем катастрофическую ситуацию. Вот для того, что уже руки надо поднимать, и то, что, будет с городом дальше. Значит, такая ситуация, она практически возникала уже э, несколько последних лет. Не отказывается, чтобы вы уже знали, на Экоэнергоатом от покупки уранового концентрата. Значит, ну последние сведения, я постоянно общаюсь с генеральным директором по этому вопросу. Значит, будут закупать вопрос цены. Вопрос цены. То есть таким образом подталкивают комбинат к увеличению объема производства. Олександр Геннадійович постоянно працює з руководством. От, я повністю в курсі питання відказу в закупці нету. Є вопрос ціни. Ось от так, от на сьогодні. От, нічого страшного городу ні поки. Звісно, майбутнє східного гірничо збагачувального комбінату дуже хвилює жовтоводців, адже від нього залежить подальша доля жовтих вод. Не менш актуальною проблемою є і ситуація, яка склалася навколо інституту підприємництва стратегія. Анатолій на семінарі перед сесією піднімалось питання. Ну я знаю, що особисто ви про цю проблему знаєте. Питання щодо стану нашого інституту підприємства стратегії. Зараз до мене звернулись люди, які там працювали і. Така ситуація, що з осені 2012 року по осінь 2013 року звільнилось більше 50 працівників. У всіх ну, як, різні, але такого факту, що 50 працівників з інституту за рік звільнилось, ну, я вважаю, що це якось по інституту, його іміджу дуже. Знаю, що ви цим питанням займалися, що звертались, але є все ж таки пропозиція взяти це питання під контроль, та можливо ще звернутися до е, Міністерства освіти та, щоб вони якось -то вплинули. Тому що е, інститут для міста як жовті води, я вважаю, що це дуже, ну, це, як, дуже хороша. Еліда. Хорошо, Дмитро Сергійович, давайте так. Я вас понимаю и, и поддерживаю, и действительно я занимался, но э, там идут процессы как э, необходимые, потому что э, есть нормативы. Если ты преподаватель, там кандидат наук, если ты за кафедры, там то ты кандидат, наук, доцент. Вот, э, много таких вот специалистов ну, были не готовы по нормативам. Может, они хорошие преподаватели, но по нормативам, которые. Э, Выдвигаются, они были не готовы и, к сожалению, не повышали свой уровень. Вот. 50 человек это, конечно, проблема. Вот я был в области, я встречался с первым замом э, главы Балдешной администрации, который курирует эти вопросы, но обсуждали эти проблемы. Приезжал и новый ректор вместе мы там, э, и управление образования, э, руководитель, департамент, да, он сейчас называется. Вот. Ну, не нашего на подчинение. И сумели убедить они э, Анатолия Федоровича, первого заместителя, что в принципе они действуют правильно, и они хотят сохранить институт, поскольку он не, не пройдет переаттестации, если вот будет вот так вот, как было. Вот. Э, я небольшой в этом специалист, но люди грамотные были. Они, Анатолий Федорович, э, как бы, ну, с ними согласился. Я даже пообещал, говорю, тогда приглашайте кандидатов в наук, докторов в наук. Мы на сессии решим и будем, чтобы они закреплялись, выделять даже им квартиры. Потому что институт нужен, да? Вот это, это вообще для нашего города. Вот. Будем выделять квартиры. Но действительно какой-то там процесс идет непонятный. Там какая-то месть есть, что-то такое. Хотя если начинаешь глубоко разбираться, ну месть в каком плане? Ты выступал, выступал, а сам-то ты кто? И когда смотрят, так ты же не соответствуешь нормативу. Ну Но это нехорошо, это не добавляет как бы в коллективе стабильности, да, порядка, все. Давайте обратитесь официально, как депутаты городского совета, на мое имя давайте, можете на имя совета, а можете на имя, может быть, ну несколько депутатов прямо, я вам скажу, куда. Вот а там, где все решается. Давайте сделаем еще это. Потому что вот сейчас, вот сейчас мы не можем с вами на сессии говорить о слухах, 50 человек, как кто это, а что это, а может, это пенсионеры ушли. Запад давайте сделаем. Официально прямо можно на институт. Если не отреагирует нормально, вот, составьте, что вы хотите точно знать от института. Вот если не отреагирует, вот тут мы уже еще раз включимся, что он действительно ведет себя неправильно. Ну, я, я вот рассказал, где я был, что я делал, что хотел. Такая ситуация. Досить жвава дискусія розгорнулася навколо питання щодо приватизації майна комунальних підприємств Люксторг та ринкова торгівля і парковка. Далі без коментарів комісії виніс на посудаційні <риватизація> передачі в оренду чи на хапажебета люксор. на одна на ринок не Люди, частные предприниматели, они против того, чтобы -то предприятия передавали в аренду и тем более приватизировали. Значит, вопрос по поводу значит Директор показывает, вернее, говорит о том, что предприятие убыточное и при этом просит взять его в аренду. Я думаю, что с таким, скажем так, раскладом имеет смысл создать какую-то значит, депутатскую комиссию, которая, которой э, необходимо будет э, разобраться с экономической деятельностью двух предприятий. Потому что, э, ну, скажем так, городской совет или депутаты должны знать э, не по бумагам, как обстоят дела на предприятии, а конкретно по делу. Значит, на месте на рынке на зажимке. спросили за местовое люди местовое платят, но платежку не получают, то есть определенные деньги идут помимо касс. Я считаю, что надо с этим вопросом разобраться и принять какие-то действия. Мы должны терять коммунальные предприятия, защищать предпринимателей. Хорошо, да ладно, хорошо. Эти предприниматели вообще ничего не хотят платить. Вы тут начинаете защитник предпринимателя. Значит, директор. Пожалуйста. Да, пожалуйста. А кто вам вообще запрещает это делать? Есть же у нас депутатские комиссии, которые обладают большой степенью самостоятельности. Почитайте свои э, документы. Вы можете совершенно сами сделать и такие проверки. И потом, если уже дальше, что такое приватизация, что такое продажа, что такое аренда. Знаете, четко, да? В, свете, в том свете, что более полтора года назад было обращение, обращение Подождите, в котором говорилось о том, что хотят вложить 80% от уставного фонда предприятия и забрать его за копейки. Нам надо предпринимать какие-то действия. И если нам необходимо вложить в это предприятие какие-то деньги, говорят, что предприятие вот сейчас там, должно 40 тысяч, мы должны хотя бы, ну скажем так, возможность просчитать, так. можем ли мы выделить и поднять это предприятие, как КПЛСО, так и КНДП. Ну вот я посчитал, не можем дальше что? Можем, Значит, нам надо выезжать и действовать вместе, смотреть. Как вот это... так действовали до вас уже знаете сколько. Я вам больше скажу, коллеги, сейчас вы будете докладывать, куда вы там деньги делаете. Значит, ни один исполком, ни один совет в области не имеет магазинов, рынков, это бизнес, это торговля. У нас был тормеет, да? Вот мы его с вами прикрыли, но еще не прикрыли. Еще по судам прикрывается. А тем более, да, кого-то тут финансировал, насколько я знаю. А это оказался бандит. Вот сейчас есть решение суда. Там полтора миллиона, это уже определено четко, я думаю, там больше. Обналиченных денег, это уже четко определено. Это бизнес, понимаете? Не должен быть бизнес в Совете. Мы, у нас коммунальные предприятия, которые работают в соответствии с тарифами, утвержденными нами или утвержденными государственными э, институтами, да? мы оказываем людям услуги. А это мы бросаем предприятие, ну, торговля, что такое? Это бизнес, это э, очень э, большая конкуренция. И вот они там творят, я не знаю, вот э, как бы я не могу ничего сказать на этого директора плохого. Вот назначили его, сразу поднялась, так сказать, э, отдача. Вот если вы посмотрите, поедете, хотите посмотреть экономически. Вот когда того сняли, тут дрались так страшно дело. Оказалось, ну, как бы я это скажу, все, мы не досчитывали 600 тысяч. Вот так вот, как вы хотите проверить, проверяем. Мы не досчитываемся эти деньги. Выгнал. Вот. Много было сопротивления. Пришел новый. Эээ, как бы отдача э, от рынка пошла вверх. А сейчас опять. Смотрим, она не опять убыточна. Это бизнес. Его не должно быть в городском совете. люксторг магазин это тоже бизнес. Не хотите, не надо. Это мне лично, это не надо. Я просто э, считаю, что этого не должно быть, потому что его нету нигде. Только в желтых водах. Ну нигде нету э, рынка в, в городском совете. Нигде нету, назовите мне хоть один город. Ни один город нету магазинов у городского совета. Это бизнес, это, это война там идет. На тоже И, бизнеса, тоже война Значит, э, для особо ритуальный бизнес вообще нельзя отдать э, ну, ритуальную службу в бизнес. Но поскольку надо ну, знать, кто дал. Так они <свят> э, <свят> э, <свят> Ничего не отдали. Вы, вы напрасно это говорите. Ну, я ведь не запрещаю вам. Идите проверяйте. Ритуалку вообще нельзя отдать в частные руки, чтобы вы понимали. По закону. Потому что там идет регистрация государственная умерших и захороненных. И там есть целая ответственность большая. Вот моя позиция. А решать вам. Пожалуйста, будем опять. Еще одно предприятие прокуратура накроет. Опять скажет, как вы контролировали. Опять убытки или там обналички или еще будет. Это бизнес, это не коммунальное предприятие. Пожалуйста директор банка пускай скажет, сколько он сейчас платит через терку? Сколько вы платите аренды за помещение? Подождите, подождите, скажите, пожалуйста, если это, конечно, не секрет. это не коммерческая тайна, мы платим с ПДВ 5800. А Люксор хотели все взять за 750 гривен. Кто хотел? Ну, предлагали нам директор этого. Да при чем тут директор? Вот я предложил, я же вас а если, не давлю. Если... Да подождите, опять же, выбрасывается глупость и начинает обсуждаться. Так вот слушайте, я предложил продать, вот тот магазин будет стоить не менее, ну я не знаю сколько, 100-120 тысяч гривен. Продать магазин, все. Это за дар, Анатолий а Владимирович. Центр Егорова за 100 тысяч. 30. Да слушайте, да занимайтесь вы ими ради Бога. Вот и все. Да не надо мне, Господи. Я, я вам что-то говорю. У нас еще будут суды. Вот тут вот одни рвали вот так вот на груди тельняшку за вторник. Э, что получили? Да что вы понимаете? Пожалуйста, Почему, почему нельзя передать этот, значит, если уже так вопрос пошел, если он неэффективный, почему нельзя передать назад в ЖЭК? И точно так же, что, как предлагает Юрий Николаевич, отдавать ему в аренду и при этом получать каждый месяц, пусть это будет даже не 5 ну и что, это наше предприятие. Наше предприятие. Значит, значит, коллеги, я вам могу предоставить такую возможность, но я вас уверяю, вы в первый же месяц загрязните по самым нос. Чтобы так сделать, надо же ликвидировать предприятие. А предприятие будет ликвидироваться, как минимум, года полтора. И это при том, что там нету проблем. А когда начнем ликвидацию, значит, идет проверка, и все... А там будут, поверьте мне, задолженности, так же как по втормету, вроде ничего, вроде ничего, а потом оказалось там обналиченные а деньги. Ой, ну ладно. Да, это, да пожалуйста, пусть они будут. Я хочу как лучше. Вы хотите так, пожалуйста, будет так, Это ваше правда, не моя правда. Уважаемые по-моему, мы отошли от реклама. Мы все вопросы на комиссиях рассматриваем. Вы приняли принятоград определенное решение. И опять-таки, если, допустим, кому-то думается, возобновлять, опять-таки, здесь есть в зале, а по комиссиям есть желание поговорить с местах? Приготіть проголона. Хорошо, в комісіях а потом вже спасибо. Я просто тільки хочу напомнить, Анатолій. это не я підняв вопрос. Я взагалі не дав. Всі Да Займайтеся, пожалуйста. З вами був телеканал Жовта річка. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете знати першими про найголовніші події міста Жовті Води.